Стихотворец Вадим Демидов представляет детские скамеечки. Мячик скачет мой по травке мимо школьного двора. Малыши сидят на лавке, развлекаются с утра и смеются, играют, и поют, и развлекают, и танцуют, веселят. В цирке клоуны ребят. Ослик серый приуныл, он очки свои забыл, обронил и хвостик, растеряша ослик. Котик прыгнул на окошко и захлопал я в ладошки. Он с окошка на порожек развлекает серых кошек.